постоянно. Я вот желаю, что в дальнейшем еще большие друзья ваши. работайте с Дорогие, Дорогие друзья, друзья я тоже. С праздником у вас. Друзья ваш очень болеют за вас и очень поддерживает. Вероятно, ваши детали очень рады. Нам у нас объединяет шанс на развитие. Так что спасибо вами был еще раз Четверь-Пьян. Всем добрый вечер. Предприятие ⁇ ЗИП ⁇ как раз это предприятие, на котором мать и целебрать хотят также зайти за поздравления. 10 лет это достаточная дамба, достаточно большая для проекта, учитывая скорость нашей жизни, учитывая то, как распространяется информация. И за 10 лет, в принципе, можно понять, проект успешный или нет. Но мы видим результаты. Проект очень успешный. Мы знаем наш секрет. Мы его распустили. Почему именно так Потому что хорошие дела, правильные дела, от чистого сердца ведут хорошие. них рассматривает наук как старшего брата. Мы смотрим на вас как старшего брата, который дает нам советы, который дает нам пример и которым мы надеемся. И у нас появилась возможность в следующем году провести совместные проекты. И вот этот старт большой, который мы надеемся положит еще больше начала, больше успеха. Я сегодня послушала наших слух народа.

Краска, краска. И еще один пакет мы хотим подарить вам еще Спасибо, спасибо, И, ребят, правда, хочется всех поздравить и сказать несколько слов буквально. Я вот в понедельник вторник был в городе Харькове. Мы проводили курсовую подготовку. И пришел выпускник, просто он знает меня, это наша группа, которую мы обучали, выучилась. Там есть центр Триора тоже, есть центр Кнау. Человек выучился уже, закончил, и он работает. И я спрашиваю, говорю, какими материалами вы работаете, на чем вы работаете. У них есть бригады уже, и он говорит, мы работаем с картонной системой нам красим триоры И действительно, ну, хочется, чтобы такой союз он был и развивался. Спасибо большое за возможность сотрудничества. И еще, правильно, Лена сказала, мы старший брат, потому что благодаря Татьяне Евгеньевне в 2008 году был открыт первый центр Триора в Днепропетровске. И в 2018 году, даст Бог жизнь, мы таки будем праздновать десятилетие. Поэтому мы учимся и хотим развиваться вместе с вами. Спасибо большое. Слово, яке залишиться в пам'яті. Спасибі нам, будь-яке, слова на урочисті вечері. Дякуємо і будь ласка.